Всем привет, ребят, с вами я, Саша, и сейчас я буду делать камин в Майнкрафте. Это делается довольно просто. Я уже делала несколько каминов. Вот здесь вот я училась. Я их придумывала сама, поэтому они, наверное, странные, не знаю. Сейчас я вас научу тоже делать такие камины. Для начала я тут раскопаю себе какой-нибудь, так сказать, поверхность, на которой можно построить что-нибудь. О, пещера как раз. Думаю, нам подойдет. Надо выпить ночное зрение, чтобы все видеть в ней. Но, в принципе, нам она подойдет. Вниз надо прокопать 3 или 2 блока, как удобно. Ну, давайте сделаем 2 блока, допустим. На него сделаем адский кирпич. Так, теперь нам нужно сверху заменить один блок на раздатчик. В него надо положить вот такие вот штуки. Огненные шары. Так, теперь везде по кнопочке. Раз. Я забыла. Нужно же сделать как бы, немного похоже на лестницу. Реклама какая-то. Так, здесь раз, два. Ой, нет, здесь значит 1 тогда будет. Вот здесь вот и будет наш рычаг. Ну, мы можем тут выбрать, где нам рычаг удобнее сделать. Но я не знаю. Ну, я, допустим, сделаю вот здесь рычаг. Все остальные я закрою. Оп. Так. Ну, вроде должно работать. Давайте проверим. Вот, мы видим, он у нас зажегся. Так он у нас потушится. Но для красоты вы можете, знаете, как сделать? Здесь вы можете... Сейчас, вот, алмазный блок мне пока не нужен. Вы можете провести здесь редстоун сигнал. Здесь уже поставить рычаг. Вот. И здесь вы можете все, например, отставить вот такими вот плитами. Или как они называются, решетки, что ли. Так. Вот, отлично. Раз. Два. Потушили. В принципе, вы можете сделать и вот такую штуку, чтобы... Ой, я тут сломала случайно. Чтобы он горел именно выдвинутым. Ну, тогда к нему эти вот решетки прицепятся, так сказать. Тоже могут связывать. Это не так уже красиво. Но, тем не менее, выдвигать и опускать вы его все равно сможете, даже если они будут представлены. Вот такой вот камин. Ну, естественно, он, если у вас закончится там фаерболы, уже работать не будет. Сколько там еще? Раз, два, 3. И все. И больше он уже работать не будет. Естественно, в нем ничего нет. Он пустой. Но если мы опять туда положим, вот все нормально работает. Вот такой вот самый простой, наверное, камин, который только можно придумать. Для него особо ничего и не надо. Ну, только сходить в ад. Хотя, смотрите, все берут этот адский камень. Сейчас надо туда еще один фаербол. Все берут адские камни, потому что на них огонь, очень долго горит. Даже не тухнет. Вот. А на остальных он потухнет. Ну, сам, естественно. Поэтому все берут адский кирпич. Ой, зачем я сломала-то, ёлки-палки. Вот так. Так. В принципе, если мы даже возьмем не адский
кирпич. Мы можем взять любой блок, ну, который, конечно, горит. Ну, допустим, на дерево у нас быстро сгорит. Ну, допустим, угольный блок. Он все-таки из угля. Он тоже, естественно, у нас загорится. Это не принципиально какой блок. Просто так было бы удобнее. Давайте посмотрим, сколько он будет гореть. Ну, видим, что он тоже у нас долго горит. Ну ладно, с вами была Саша. Всем пока.